Первый канал представляет. Вот вы думаете, что мы делаем тут? Мы не сошли с ума. Мы делаем специальную китайскую зарядку, продлевающую жизнь. И говорим вам о том, что всего 5 минут физкультуры с утра, не раздеваясь, в пижаме, почти в половину снижают риски инфарктов и инсультов. Об этом и о многом другом в программе «Жить здорово». Двигайтесь вместе с нами. Если кашель не проходит, это коклюш. Заболеваемость коклюшем выросла в 4,5 раза. Как спастись и не умереть? Мировой рекорд – 2 тонны рассольника в одной кастрюле. Сам процесс от нуля до готовности у нас занял 5 часов. Всего вот это вот 2 тонны мы варили. Чем полезен этот суп? Мой дом – моя крепость. Но даже в крепости вам может быть больно. Если мы оставим провоцирующий фактор, вот работу в таком положении, это все вернется. Знаете, специальный проект в нашей программе называется просто «Они вернулись». И мы в этом проекте говорим о болезнях, которыми, в принципе, человечество перестало болеть. И в России они фактически не фиксировались. И вот сейчас эти болезни вернулись. Почему они вернулись? Потому что люди стали отказываться от вакцинации. Отказываться по безграмотности, потому что мы, врачи, информированные, знающие всю историю вакцинации, следствие вакцинации, мы вакцинируемся. И когда нам говорят, а я не вакцинируюсь, потому что это опасно, это звучит страшно. Хочу показать вам график, где показан рост болезней от нуля вверх. Болезней, которые предотвращаются прививкой. Вот ползет эта кривая. И обратите внимание на коклюш. Коклюш вырос в 4,5 раза. Почти в 5 раз. Андрей Петрович, самые тяжелые следствия этой болезни какие? Смерть, особенно маленьких детей, потому что коклюш протекает тяжело у детей первого полугодия жизни, и протекает он с остановкой дыхания. Когда останавливается дыхание, ребенок перестает дышать и погибает. Я хочу сейчас пригласить к нам детей, чтобы вы поняли, что такое живая статистика. Потому что за медицинской статистикой всегда стоит чья-то жизнь и чья-то смерть. Вот к нам вышло 10 очаровательных малышей. А вот теперь что такое живая статистика? Правда, прекрасные, улыбчивые, хорошие лица. Улыбнитесь, мои дорогие. До введения всеобщей вакцинации, то есть примерно, наверное, почти до 50-х годов, да, Андрей Петрович? Это может, чуть примерно пораньше. до 35-го года совсем, а до 56-го, когда стали делать вакцины базовые, у нас дети все болели. Мало того, что они болели, статистика живая звучала так. Из 10 родившихся детей до 5 лет выживало 6 умирало. То есть выживало всего 4 ребенка, 6 умирало. Тогда вот эти колпачки смертников, на них натягивала жизнь, естественный отбор. Сегодня эти колпаки смертников, на них натягивают их безграмотные родители. Снимайте колпачки, мои дорогие. Сегодня детская смертность у нас какая? Была 60%. 4 промилле – это 0,04. 0,04 – это да. тысячные доли. Это тысячные доли. Сегодня дети живут только благодаря тому, что есть вакцинация. Спасибо, что вы к нам пришли, мои милые. За медицинскими цифрами всегда стоят какие-то истории. И сегодня у нас в гостях семья. Семья, где родились дети-двойняшки, родились недоношенными. В 8 месяцев оба ребенка заболели тяжелым коклюшем. Мама снимала, как они кашляют, чтобы показать врачам. Давайте посмотрим эту запись.
Вот это так называемый кашель, когда ребенок закатывается. В этот момент он не дышит. Приступообразный кашель. Абсолютно верно. Я хочу мамочку эту пригласить к нам. Что самым трудным было тогда? Ой, самое трудное, наверное, было, когда они задыхались. Этот кашель был очень сильный. Было очень много слизи. Мне приходилось брать салфетку, прям доставать эту слизь со рта. И также было страшно, когда уже ребенок начал синеть от кашля. Мы вызвали скорую и отправили в больницу. Ну все, придется взять на руки этого человека. Стоять он категорически отказывается. Давайте мы вас посадим, ему трудно стоять, а вы нам с места ответите. Хорошо. Андрей Петрович, итак, в чем суть болезни? Болезнь вызывается бактерией, называется эта бактерия Bordetella pertussis. Она очень любит жить в дыхательных путях. Эта бактерия живет только у человека, это антропоноз. И если человек не привит, если у него нет иммунитета, то в этом случае из дыхательных путей одного человека она попадает в другой и любит жить в глотке и трахее. Вот трахея. Вот трахея. Вот ее возникает просвет. раздражение, иногда отек, вот здесь вот в трахее. А вот смотрите, Андрей Петрович, я показываю, как отекает стенка трахеи, и воздух не может пройти, поэтому ребенок пытается откашлять, кашель на выдохе, а вдоха сделать не И может. этот микроб, выделяющий токсин. И этот токсин даже после того, как температура упала, когда заболевание как бы кажется, что оно прошло, кашель все равно остается. Я хочу спросить у мамы, дети были вакцинированы или нет? Нет, мы не успели. Расскажите, почему? Потому что эта история заслуживает отдельного призыва к врачам. Потому что нам сказали, что нам нужно сделать медотвод, так как они были недоношенные. Они очень Какой часто... срок они родились? 34 недели. 34 недели – это практически доношенный ребенок. позднее недоношенный называется. Таких детей прививают по графику, который для обычных детей. Но я Нет хочу подчеркнуть, оснований. это сказал врач, вам надо отложить прививки. Вот, дорогие педиатры, прочтите в конце концов противопоказания к вакцинации. Потому что дети могут погибнуть из-за того, что кто-то дал неграмотный совет. У нас за это есть уголовная ответственность. Совершенно Поэтому это не просто слова. И поэтому мое обращение сегодня к педиатрам очень серьезное. Все ваши рекомендации, отвод от прививок, не имеющие грамотного медицинского обоснования, у нас сегодня есть клинические верно. рекомендации. Есть приказы. Это, к сожалению, уголовное преступление. Поэтому клинические рекомендации надо знать. И тот факт, что 2 ребенка заболели, потому что не были вакцинированы и чудом выжили, и мама еле-еле справилась с 2, Да. когда они стали синеть и задыхаться, а у нее и 1, и 2 синел и задыхался. Это, конечно, на совести того врача, который сказал, вам прививки надо отложить. Сейчас дети вакцинированы от других Да, инфекций. конечно, сейчас. Слава богу. Андрей Петрович, вакцинация от коклюша. Вакцинация Какой от период коклюша, проводится? поэтому и делается практически одной из самых первых в жизни ребенка. Она делается специально в 2,5, 3,5 и 6 месяцев. Потом делается ревакцинация в 1,5 года, потом в 6-7 лет, потом в 14 и потом каждые 10 лет, потому что иммунитет нестойкий. И поэтому взрослые тоже должны вакцинироваться, чтобы не стать носителями, которые заражают детей. Абсолютно верно. Вот мы все взрослые люди, и никто из нас не повторил детскую ситуацию из вас, потому что мы все врачи повторили детскую вакцинацию, включая вакцину от коклюша и дифтерии, которая ставится на первом году Особенно, жизни. если у вас рождаются в семье маленькие дети, если у вас рождаются внуки, мы говорим и обучаем семью, что нужно создать этот защитный кокон, иначе коклюш молодеет, и дети заболевают. Понятно. Поэтому это принципиальный вопрос для взрослых. Мы вакцинировались с мужем, всю детскую вакцинацию прошли перед тем, как у нас родился первый внук. Потом, когда перед рождением второго, мы не могли с мужем вспомнить, мы вакцинировались или нет. Они вакцинировались От коклюша и заново. дифтерии. Мы вакцинировались заново, ничего страшного в этом нет. Это как бустер, мы просто увеличили количество антител. Слава богу, к рождению внучек мы уже были при памяти и поняли, что мы прошли двойную вакцинацию, но
все взрослые вакцинировались. Вот у меня год назад родилась дочка у старшего сына, мы уже все были вакцинированы, так родители жены вакцинировались полностью. Ему друг другу сказали, мы все сделали, и мы создали вокруг ребенка иммунный купол, потому что коклюшем их заразил кто-то из любящих близких. Понимаете? И это надо хорошо понимать. Это могли быть бабушки. Сегодня кашляющих людей миллион. Совершенно верно. Поэтому взрослые стали распространителями инфекций. Взрослые болеют легче детей. У нас нет ларингоспазма, нет крупа, нет отека. Но мы просто кашляем и По кашляем. последним данным, то, что называется синдром хронического кашля у взрослых, 25% вот этого синдрома хронического кашля – это недиагностированный коклюш у взрослых, который протекает в виде такого или хронического кашля. И есть теперь последние 5-6 лет в мире и в Российской Федерации рекомендована прививка для беременных. Для чего? Для того, чтобы, сделав эту прививку во 2-м или 3-м триместре беременности, дети уже рождались, защищенные антителами матери. Это защищает их до того, как они получат собственный иммунитет. Вот с чего мы хотели начать нашу программу. У нас обращение ко взрослым. Привейтесь от коклюша. Эта вакцина для взрослых есть, она бесплатна Да. в плане вакцинации для взрослых в России. Раз в 10 Тогда лет. вы не будете заражать своих внуков и детей, которых вы любите. Это очень важно. И, конечно, детей надо прививать, если мы хотим, чтобы они жили. Особое обращение к педиатрам. Прочтите клинические рекомендации. У нас минимум отводов от вакцинации. И если вы даете ответ, а ребенок потом заболевает, помните, что это может быть расценено как преступление. Теперь о спонсоре нашей программы. Это красногорские лекарственные средства, которые производят лекарственные препараты из трав по всем мировым критериям качества. Ненадолго прервемся, а потом продолжим. Мы почти 90 лет обеспечиваем высокий уровень качества лекарственных трав. Строгий контроль на каждом этапе. Красногорск Лексредства. Делаем травы лекарствами. Вы знаете, чем мы заняты? Мы делаем рассольник. Шедевры русской кухни. Это тема на нашей кухне. Поэтому у нас соленые огурчики, картошечка, морковка. А что профессор Проделов делает? Лучок режет. Я хотела сказать, он пользу обществу приносит или нет? Надо сказать, что самый большой рассольник в России и в мире сделали в Санкт-Петербурге. Это очень интересно. Рассольник называется «Ленинградский». И это оказалась гигантская кастрюля, где сам рассольник весил 2 тонны. Вот сейчас мы на экране видим это сказочное действие. Я даже не могу понять, сколько поваров там шинковало эту свеклу, эту морковку, резала картошку и, наконец, варила этот самый рассольник. Сколько людей не накормили? Вот это вопрос. А вот это мы должны спросить у тех, кто это делал. У нас сегодня в гостях повар, который принимал участие в приготовлении самого большого в мире рассольника. Он пришел к нам со своим рассольником, а я с ним сделаю нашинский. Итак, Александр Цыганов у нас в гостях. Ой, Саша, Здравствуйте. он нам в каком-то туеске, прям в каком-то горшке принес рассольник. Крутаните наш горшочек, чтобы он вращался красиво. Саш, вот сколько людей вы накормили, вопрос, своим Мы рассольником? накормили где-то около 3-4 тысяч, примерно. Это примерно. Мы не считали прям вот интересно. точно. Это, я думаю, да. там еще за добавкой ходили. Да, и не один раз мне признавались, да. А скажите, вот мне такая огромная, какой поварешкой вы наливали людям? Там же надо... Обыкновенный, нет, поварешка-то им же в тарелке наливали. То есть им-то наливали в А как же там человеческие можно, тарелки. что-то же оседает глубоко? есть специальные. Смотрите, у нас были специальные, мы с черпаками специальными, да, то есть они где-то один черпак 5 литров примерно. Ничего То есть себе. мы вот мешали ими, да, и потом в гастроемкости Потом уже вы в емкость, наливали, а потом потом давали уже людям. маленькими черпаками уже отдавали. Но получилось людям вкусно, потому что, легко такую кастрюлю приготовить. А кастрюлищу
Это все-таки трудно приготовить. Вот, 2 ну, тонны. профессионально, 2 Да, тонны да. вкусно можно приготовить? Да. Да? Все съели, да. А сколько вы мяса А варили? вы сам Нет? попробовали? Да, конечно. Ну, подождите, а сколько надо варить мяса? Вот 2 тонны, сколько должны закипать? Ну, значит, сам процесс от нуля до готовности у нас занял 5 часов. Всего вот это вот 2 тонны мы варили, ну, чуть поменьше, ну, 2 тонны пускай Ага. округлим. То есть с 11 до 4, и в 5 часов мы отдавали все это к гостям. Это было на Поклонной горе. В Питере? Нет, здесь у Здесь, нас. в Москве? Да. А почему это вы рассольник у них назывался Ленинградский рассольник? А что это у нас на территории Москвы Ленинградский рассольник варили? А вы знаете, это было... И он говорил, приура- ленинградский рассольник, он мне говорит, ленинградский рассольник, я была уверена, что в Питере. А потому что московский рассольник отличается. У них с картошкой, а у нас нет. Понятно? А почему-то у них, я коренной москвич. А что вы тогда ленинградский готовили, а не Значит, московский? Я могу это обосновать и историю саму эту как бы объяснить, потому что была снята блокада. То есть мы, Ленинграда. москвичи, Да. ну потому что это И мы- страшная была блокада, и то, что, конечно, ее удалось снять, это было великой-великой победой. Тогда И мир прощается. Подесов, спасибо. В честь снятия блокады. Ну, отлично. Дорогие доктора, я сейчас думаю, что мы с Сашей будем готовить рассольник. Сейчас я буду резать, а вы мне будете говорить, что куда кидать. А доктора наши расскажут о компонентах. Итак, основной компонент рассольника, почему он вообще рассольник, это, конечно, соленые огурцы. Их мы оставим на закусочку. А так у нас здесь картошка, это главное отличие. Что это главное отличие московского от питерского, что в московском нет, а в питерском и есть. И в картошке содержится кобальт, половину суточной нормы 100 грамм. Для чего нам нужен кобальт? Чтобы правильно созревали наши красные кровяные тельца, которые переносят кислород. Вот смотрите, сейчас я кислород направляю к людям. Я тем временем режу картошку, дорогие друзья, и засыпаю ее. Саш, да? Давайте, да, сюда ее. Аккуратненько. Герман Шаич прям работаю, как рабыня Изаура. Хватит? Еще вот Досыплю, это вот. да, Всё, вот давайте, это ничего досыплю. страшного. Михаил Итак, Егорович, слово Михаилу Егорычу. В нашем рассольнике содержится перловая крупа, а в перловой крупе содержится кремний. В 100 граммах 70% суточной дозы. А кремний нам нужен, чтобы сформировался коллаген. А коллаген нам нужен для того, чтобы наши кости были упругими, потому что кость, она состоит на 2/3 из неорганических соединений, а на 1/3 из коллагена. И это обеспечивает ей упругость. Вот посмотрите, вот в этой кости мало коллагена, и она становится вот такая вот ломкая, а вот в этой кости коллагена много, и поэтому она не страдает от остеопороза. Посмотрите, какая ее структура. И кость становится прочная и упругая. Мы тем временем закинули морковку, сейчас ее дозакинем. И перловая крупа у нас тоже есть, но мы ее положим в самом конце, да, Да, Саша? она у нас отварная уже. Крупа отварная. Хотя очень часто сыпят крупу просто так, Да. потому что она Да, быстро она варится. пойдет, конечно. Но вы за то, чтобы мы отварную сыпали, чтобы Да. мы дольше готовили. Но самое интересное, ее желательно замочить вообще, вот, чтобы она 2-3 часа постояла в воде. Это И еще потом до того, как мы того ее отварим. сырая, да. Хорошо. Она Андрей наполняется Петрович, про водой. какой компонент вы нам хотите А сказать? я хочу сказать про мясо. Мясо там использовалось куриное мясо. В курином мясе 20% суточной нормы в 100 граммах белка. Почему мы говорим, что это очень важно? Вот посмотрите, вирус, сейчас осень, потом будет зима. Вирусы будут нас атаковать. Нас должны защищать антитела. Антитела – это белковые молекулы. Чтобы делать эти антитела, нашему организму нужен строительный материал, нужен белок. Без белка мы не можем строить ни иммунитет, ни белки плазмы крови, ни мышцы. Вообще жизнь есть существование белковых тел, так говорили классики. Саш, мы варили бульон на курице. Вот Да. у нас курица.
А вы на говядине, я видела, Нет, вы ее с резали? курицей. Тоже с Курицу курицей? тоже Я с это просто курицей, видела, да. как резали. Еще какое-то мяско какое-то подбрасывали. Нет. Красненькое. Нет. У нас куриный бульон. А вообще рассольник может быть на любом мясном бульоне или Да. на курином преимущественно? Преимущественно делается на курином, он дает свой аромат, конечно, вот этот вот. Именно, Да. именно от курицы, Это не от правда. говядины, Это а от правда. курицы, да. Ну хорошо, мы все по частям закинули. Да. И, по сути дела, нам осталась крупа И огурцы. и огурцы. Вот так как речь зашла об огурцах, Герман Шаич жаждет свою ложку дегтя в нашу с вами бочку меда из рассольника А добавить. почему рассольник называется рассольник? Рассольником. Ну, во-первых, сразу, ощущается, что туда входят соленые огурцы. Именно Правильно, бочковые. соленые. Вот в этом-то Соленые огурцы. и плохая вещь. Потому что, например, соленые огурцы, которые мы туда добавляем, содержат примерно суточную норму соли, которую мы разрешаем съесть человеку. А вы еще и подсаливаете рассольник. А что происходит с сосудом тогда, когда мы употребляем много соли? Натрий задерживает воду, стенка сосуда может отечь, объем циркулирующей крови увеличивается, и это поднимает артериальное давление. А женщина еще добавляет отеки на лице. Я хочу все-таки, знаете, Герман Шаич, убрать этот пафос кошмаров. Почему? Потому что, конечно, сами соленые огурцы содержат много соли, но мы их добавляем в огромный объем. В огромный объем. Поэтому здесь соли не будет так много. И от самого по себе рассольника уж такого не будет драматического изменения в вашем давлении. Хотя если вы просто соленые огурцы едите, тогда Герман Шаич во всем прав. Знаете, какой у нас уже красивый цвет. Но мой рассольник еще не доделался. А вот Сашин рассольник готов, и я сейчас предлагаю перенести его на нашу кухню, и нам всем этот шедевр безусловной русской кухни попробовать. А наш пусть доделывается, достаивается. Накормим съемочную группу в перерыв. Пошли пробовать рассольник. Оба! Давайте я вам разолью. Ой, смотрите, какой красоты суп, ребят. Это что-то. Андрей Петрович, пробуйте. Спасибо. Герман Шаевич А Михаил Егорович? и Михаил Михаил Егорович. Егорович, хлебушек. Пробуйте. И Герману Шаичу передайте. Ребята, вам всем тоже разольем, потому что слюнки текут. Это ничего не сказано. Саша, себе наливайте сами. Я должна попробовать. Еще сало? Еще сало? Салом, да? Можно с салом. Ой, мама. Ну, давайте посмотрим, как еврей ест любимое сало, потому что у всех была суббота, а у него был четверг. Знаете этот знаменитый анекдот? Вкусно, Герман Шаич? Приятного аппетита. Саша. Космос. Спасибо. Не знаю, что получится у меня. Надеюсь, под вашим руководством не хуже. Сейчас все разольем, в рекламную паузу всем раздадим. А пока это все про еду. Нам пора говорить про медицину. Смотрите, очень интересное исследование прошло, как работа в доме влияет на боль в спине. Герман Шаич, расскажите суть этого исследования. Это исследование было опубликовано в 2021 году в Америке. И взяли данные 11 исследований, общий срок наблюдения 20 лет, и спрашивали, как человек работает, неправильные осадки, и влияет ли это на боли в спине. И выяснилось, что работа в неправильных позах увеличивает шанс развития боли в спине примерно в 2,3 раза. Поэтому мы понимаем, что не зря наши хозяйки жалуются на боль в спине. И прямо сейчас мы с доктором Гандельманом отправляемся на нашу медицинскую площадку для того, чтобы встретиться с пациентом. На нашей медицинской площадке Надежда Алексеевна. Надежда Алексеевна, ну рассказывайте, до чего вас довела домашняя работа?
Очень сильно болела спина, очень не могла домашние дела выполнять. Вот давайте мы покажем, какие позы порочные, но неизбежные в доме, а потом поговорим, есть ли какая-то возможность нам обойтись без этих поз. Итак, друзья, мы дома, а наш дом – это наша крепость. Но, оказывается, именно дома мы находимся в тех позах, которые приводят к боли в спине. Отдает в ногу, Как давно? сил нету. Ну, уже где-то больше года. Сил нету просто. Какие-то бытовые дела я вообще не могу делать. Уборка, пол помыть, там, посуду даже не могу, спина отваливается. Просто уже вот эта бытовая моя жизнь превратилась в ад. Я уже просто не могу. Могу я вас попросить наклониться, я вас подстрахую? Ой, нет. Все, понял. Ну что ж, еще раз вспомним позы. А теперь заглянем в те отделы позвоночника, которые страдают. В данном случае это крестцово-подвздошное сочленение. После того, как доктор сделает магнитно-резонансную терапию, прямо вместо боли он поставит специальный укол под контролем рентгена. Сейчас вы видите, как проходит магнитно-резонансная томография. Это исследование, без которого процедура не назначается. Это крестцово-подвздошное сочленение. Оно соединяет позвоночник и таз. В этом суставе у вас воспаление. Но оно вызвано не обязательно травмой или чрезмерными нагрузками. Любые бытовые дела, которые вы делаете неправильно, в неправильных позах, например, в наклоне или в полунаклоне, когда моете посуду или убираетесь, может вызывать в этом суставе воспаление и боль. Итак, строго под контролем рентгена доктор вводит лекарство в проблемную зону. Боль проходит сразу, и доктор сразу проверяет результат. Как вновь родилась. Как Прям самочувствие? вообще. Давайте аккуратно попробуем пройтись. Как ягодица? Уже совсем все по-другому. Я просто счастлива. Так. Попробуем наклониться. Достать пол, я вас страхую. Так. Ой, вот. Ну, Вот так. красота. Я вообще не могла. Так, посмотрим в ягодицах. Ой, вообще. Теперь можно танцевать, доктор. Ну, прекрасно, прекрасно. Спасибо большое вам. Ну, давайте вернемся в нашу студию. И я хочу, Герман Шаидович, чтобы наша пациентка все-таки на наших глазах прошла туда, сюда. И мы видели, что вы не можете наклониться. Вот теперь наклонитесь. Мы посмотрим, как вы это делаете. Сюда. Молодец. А теперь наклон до земли. До земли, до земли, до земли. Ну что, замечательно. У Германа Шаидовича в руках таз. К сожалению, крестцово-подвздошное сочленение – это наше узкое место. Так как мы все рожали, оно всегда болит. А теперь, Герман Шаидович, покажите наш таз и крестцово-подвздошное сочленение. А я вот хочу, чтобы вы с другой стороны показали, потому что почему у нас это слабая зона? Вот тут лежит малыш. Да. И поневоле эти косточки растягиваются. Понимаете, вот они, узенькие-узенькие суставы. Поэтому это неизбежно. А теперь Андрей Андреевич покажет нам гаджеты, которыми можно пользоваться, чтобы избежать тех поз, которые приводят к А боли. почему? Потому что если мы оставим провоцирующий фактор, вот работу в таком положении, это все вернется. Поэтому вас вылечили, сейчас нужно этого не делать. Действительно, больше половины причин боли в спине можно предотвратить, модифицировав обычные бытовые дела. Например, мы знаем, что самое частое дело по дому – это уборка. Уборка происходит в наклон. Наклон, вся нагрузка ложится на поясничный отдел позвоночника и крестцово-подвздошный сустав. Поэтому первая рекомендация, которую мы даем, это рассмотреть домашние гаджеты для уборки, а именно робот-пылесос. Потому что он полностью исключает наклоны и, по данным исследованиям, убирается даже лучше, чем ручные пылесосы. Поэтому наклоны в доме не нужны, а пылесос будет работать за вас. Вот, пылесос у нас работает, это действительно чудесное устройство. Оно обеспечивает самую высокую частоту.
Что еще, Андрей Второй. Андреевич? Есть вот такой гаджет, он называется корректор осанки. Он Идите надевается. сюда. Подходите. Он надевается на спину. Но надо, чтобы он был прямо на спине, видите? А теперь вы садитесь вот сюда. Вы, например, развалились в кресле после тяжелой работы. И как вы тут сидите? Или наклонившись чуть-чуть вперед, да? Вот в кресле этот корректор осанки будет коррегировать вашу позу. У нас есть приложение, которое показывает угол наклона. Вот если вы сейчас выпрямитесь, максимально в поясничном отделе выпрямитесь, загорается белое. То есть пациент сидит в правильной позе. А если вы сутулитесь, загорается красное, значит поза не И рекомендована. он чуть-чуть вас подтикивает током. Чувствуете? Чувствуем. Вот как начал тикать, выпрямляться. Герман Шаевич, и что вы еще положили под естественно, спину? для того, чтобы сохранять осанку и не быть напряженным, нужно подложить валик такой специальный. Вот Можно поясницу, подушку. вот сюда, вот сюда чтобы, нужно подложить валик. Сохранить физиологический позицию позвоночника. Понятно? Понятно. Вот с такими подушками и с такими устройствами мы вас отправляем домой, а я вместе с собой вам хочу дать лекарство, которое называется Навема. Навема – это напроксен. Это нестероидный противовоспалительный препарат, который, в отличие от всех других, действует 12 часов. То есть, если появилась боль, ты с утра выпил, у тебя нет боли 12 часов до вечера, а если наступил вечер, ты выпил Навему Найт, и у тебя нет боли до утра. Что отличает эту форму напроксена, Навему, от всех остальных лекарств этой группы? То, что у нее самый лучший сердечно-сосудистый профиль. А вот он благожелательный к нам, к нашей сердечно-сосудистой системе. Спасибо Понятно? вам огромное. Вот, здоровья вам, Спасибо. а мы на минутку прервемся, а потом продолжим. Это программа «Жить здорово», дорогие друзья. Все остались в халатах, я надела пижаму. Дело в том, что все последнее время я невероятным усилием воли заставляю себя заниматься физкультурой. А вот вы-то не занимаетесь, Андрей Петрович. Ну, Вот вы-то не занимаетесь. Я начала с зарядки лежа. И вы лежа... ой, лежа я занимаюсь. Нет, лежа тоже можно делать зарядку. Потом я показала вам зарядку сидя. И, наконец, вместе с вами мы сегодня должны оторвать наши тела уже от кровати. Я называю это зарядкой в пижаме. Почему? Потому что если только я решу, что надо снять пижаму, надеть какую-то спортивную одежду, это прям гарантия, что до зарядки дело не дойдет. Потому что дальше что-то еще будет, что-то еще, а потом уже надо на работу и придется снять спортивную одежду. Поэтому я делаю все зарядки в пижаме. Чего я вам желаю? У нас есть 3 чудные женщины, идите ко мне. Всего 3 упражнения. Кто хочет, может делать с нами. Это китайская зарядка. Они любят говорить о том, что там меридианы расширяются и параллели, и что-то там такое неистовое. Вы сюда, так, а вы чуть-чуть сделаете 2 шага назад. Вот так, мы встали. Значит, смотрите, в чем суть зарядки? И почему вообще эту зарядку надо делать? Первое, тратим на это 5 минут. Есть исследование, Герман Шаевич, огласите суперисследование. Оно показало, что 5 минут может хватить, если мы работаем интенсивно. Исследование показало. Посмотрите внимательно на время, которое занимались. Было опубликовано в 2022 году в Австралии свыше 25 тысяч человек, 7 лет наблюдения. И выяснилось, что даже небольшая физическая нагрузка в районе 4,5 минут, интенсивная, снижает риск смерти от рака на 40%, риск смерти от сердечно-сосудистых заболеваний на 50%. Итак, смотрите, первое упражнение. Одну ногу поставили вперед. Это китайская гимнастика утренняя из 3 упражнений. Пижамы не снимаем, потому что если начнем снимать, уже не дойдем до зарядки. Мы делаем вот что. Мы просто вот так вот делаем такое колесо руками. Очень-очень-очень интенсивно. Кто хочет, вставайте и делайте с нами.
Герман Шаич, пока мы машем, быстро А вот рассказывайте. смотрите, что происходит с вашей сердечно-сосудистой системой. Кровь начинает работать, циркулирует, выводит все шлаки, снижается артериальное давление, активируется иммунная система. И вот это вам позволяет жить дольше, без заболеваний. Остановились. Второе упражнение такое. Мы делаем вот такие махи руками, вот так. Просто закидываем руки. Андрей Петрович, вы что-то хотели нам рассказать? А вот Что-нибудь такое высоконаучное, интенсивное пока вообще-то. мы машем руками. Ну, так пока мы машем руками, вот тут у меня есть замечательный кролик, который тоже машет руками. Показано было, что если мы так будем делать хотя бы 5 минут, то в этом случае наше настроение улучшится, серотонин выделится, и мы будем рады и счастливы, и укрепится иммунитет. И третье упражнение, оно чуть-чуть сложнее. Вы заметили, что мы и вращаемся, и так далее. Оно выглядит вот таким образом. Ой, значит, мы делаем вот как. Мы расставили ноги, руки сложили. И дальше, делая вот такое движение руками, мы поворачиваемся в стороны. Поехали. И раз, два. Проводили исследования в Китае и выяснили, что люди, которые не занимаются физкультурой и теряют свою мышечную массу, после 70 лет риск возникновения внезапной смерти увеличивается вдвое. А массу мы теряем уже с 45 лет. И к 70 годам мы, как правило, теряем 50% своей мышечной массы. Поэтому, если мы будем заниматься вот такого рода зарядкой, мышечную массу мы терять не будем и жить будем долго. А сейчас я хочу пригласить к нам замечательного гостя. Идите сюда. Потому что сегодня наша страна сделала так, что мы можем наши зарядки и наш здоровый образ жизни монетизировать. Вот у нас наш Борис Николаевич с золотым значком ГТО. Помните? Значок ГТО на груди у него. И больше не знаем о нем ничего. Смотрите, сегодня, если ты получил золотой значок ГТО, а там нормы разные для всех возрастных групп, и есть специальная группа после 60, девочки. Есть после 70. В общем, все группы есть. То вам положен налоговый вычет 18 тысяч. То есть 18 тысяч вам государство говорит, берите, это вам премия. Как нам сдать на золотой значок? Надо пробежать 3 километра, отжаться. Это Потом, в каком возрасте? Подождите. ну, после 70. Пробежать или пройти? Это Пробежать. смешанный называется. Да. Ты можешь бег, идти, может ты быть, можешь... вот 3 километра, это там мало. Нет, там есть время. Там время ограничено. Так. Проплыть надо 50 метров. Это Потом бассейн туда-обратно, это мы справимся. уголок сделать несколько раз, там тоже на время. Нет, это что попало, он говорит. Нет, все нормы гораздо проще. Надо просто посмотреть, но мы в программах о них уже рассказывали, чтобы мы это с вами могли сдать. Вы золотой значок за что получили? За то, что все В выполнил. какой возрастной группе? Мне тогда, в 21 году, сколько лет было? Я не знаю, мы с вами не были знакомы. 71 вам был, 72. 71, 72, что ли, вот так вот где-то было. Значок ГТО на груди у него. И больше не знаем о нем. Я Ничего. сейчас могу отжаться. Давайте. А пока наш Борис Николаевич отжимается, я хочу сказать, как ваше настроение после простецкой зарядки. И мы с вами Вот, смотрите, на на кулачках, 50% Елена Васильевна. сократили Елена Васильевна. смертность и на 40 с Потом лишним на пальцах. процентов еще какие-то страхи от себя О. отвели. Вообще вот на так пальцах. вот мы, отжимаясь, говорим вам, На ладошках. нам с вами было хорошо, пусть и вам будет жить здорово.